Много для человеческого мира клиента. Я приехала в Париж. Many years ago, when I came to Baba first time, I saw in the dream Swami in the home of Nataraj. I didn't know that this was Nataraj came, because those days was no in Russia internet and books about Swami. Later, after 7-8 years, I got to know about that form, Nataraj. In ashram, I just came across some few days ago of Murti of Nataraj. And then I did namaskar to him. Then came in my mind the question, is Nataraj Shiva Shakti expression or not? Very good question. Очень хороший вопрос. I think it's Baba, yeah. You are a Russian, right? Вы русская же, да? To a Russian mind. А для русского ума? To raise a question of that standard. Вот так, чтобы поднялся такой вопрос такого уровня. Is not a simple thing. Это не просто так. She could say Nataraj. Она может сказать Натарадж. She could also say Shiva Shakti. Она может назвать это Шива Шакти. I admire your standards, spiritual standards. Я просто преклоняюсь перед вашими духовными стандартами. Let me go into this word Nataraj. Позвольте мне углубиться в это слово Натарадж. Натарадж is Shiva. Натарадж это Шива. Натарадж meaning. И это слово означает a dancer. То есть танцор. God is the cosmic dancer. Бог это космический танцор. A divine dancer. Божественный танцор. The whole world goes on changing. Весь мир претерпевает изменения. Creation goes on changing. Меняется оно. Seasons go on changing. Сезоны сменяются. The whole creation, все творение, changes, меняется. That change is the dance. И эта смена и есть танец. This is in the control of the divine. И это под контролем божественному. So it is divine dance. То есть, таким образом, это божественный танец. Or cosmic dance. Или космический танец. A celestial dancer. Поднебесный танец. And that dancer, super dancer, и этот танцор, он высший танцор. Makes us dance in our lives. Создает танец наших жизней. We are also dancing. Мы тоже танцуем. Smiling. Улыбаемся. Laughing. Смеемся. Crying. Плачем. Jumping, running. Бегаем, носимся, прыгаем. Dancing gestures. Our life. Танцуем. Our life itself is a dance. Наша жизнь, по сути, это танец. Everyone is a dancer. И каждый является танцором. That what William Wordsworth meant. И это было вот так. All the world is a stage. Вся жизнь это сцена. Men and women are mere actors. Женщины и мужчины это просто актеры. So, Bhagavan is divine director. Итак, Бхагаван это главный режиссер. He directs our life. Он нашу жизнь направляет. He's a cosmic dancer. Он космический танцор. He makes the creation.
Он создал творение. Active. Активное. Blissful. Полное блаженство. Energetic. Очень энергетизировано. Very interesting. И очень интересно. Enjoyable. И можно наслаждаться этим. Worth living. И есть ценность жить. In fact. А по факту. When once we know. Как только мы узнаем. The creation, the earth that we see. Все то творение и наша земля. Is not ordinary. Они не просто так. This is paradise. Это рай. This is very heaven. Это сами небеса. Why? Because. Почему? Потому что. It is totally divine. Потому что они тотально божественны. In other words. Другими словами. The Holy Bible says. Святая Библия говорит. God made man in his own image. Бог сделал человека по собственному образу и подобию. So the whole of the creation. Все создание, творение. Is a reflection of the Creator. Является отражением Создателя. When this creation is so beautiful. Если творение так красиво. Creator, all beauty, personified himself. А Творец является персонифицированным воплощением самой красоты. So we cannot neglect creation. Мы не можем отвергнуть творение. Be indifferent to creation. Мы просто к нему относимся. Through the creation. Через творение. See the creator. И увидеть, посредством творения увидеть Творца. Chair here. Вот здесь кресло. Must have been made by a carpenter. Должен был создано мебель. It cannot come on its own. Оно само не происходит. The wristwatches you are wearing. Wristwatches. Часы наручные. Must have been made in one factory. Были сделаны в какой-то фабрике. Everything made. Все было сделано. Has got the maker behind it. This is made. Yeah. There must be one maker who made this. Yeah, то есть должен быть кто-то, кто создал эту вещь. Similarly, похоже, for this whole creation, то есть на все творение, there must be a creator behind. Должен быть позади всего творения, должен быть Творец. This is a scientific explanation. Это вот объяснение ученых. Where there is fire, где есть огонь, there is smoke, должен быть и дым. Where there is light, где есть свет, there is heat, там должно быть и тепло. When the train is running fast, если поезд едет быстро, there is an engine driver in the front, то есть там должен быть машинист в первом вагоне. It may be Air India. Это может быть Air India, an American airline, или американская авиалиния. There must be a pilot. Там должен быть пилот. So this creation must have had. То есть это творение должно иметь Творца. But, но very interesting is, но самое интересное то, the process of creation, что процесс создания творения does not end, не заканчивается. Like any other painters, creators, carpenters, like that. No. Это не заканчивается как наподобие у мебельщика или у художника. God's creation is a continuous process. Творение Бога является непрерывным процессом. From the times immemorial. С изначальных времен. To eternity. До самой вечности. And we humans as creators have some design. То есть мы как создатели человеческие существа можем иметь получить какой-то дизайн. But God's creation is
боготворение. A plan, a design that is ever changing and not repetitive. То есть план Бога на создание чего-либо. For example, беспрерывно и никогда не повторяется. Например, you feel like looking at the sunrise every day. Но вы смотрите, как солнце встает каждое утро. You feel like watching sunset every day. И вы видите, как солнце садится каждый день. You are so happy to watch the flowers blossoming, tossing their heads either way. Вам нравится, как расцветают и пахнут цветы. Why every day? Почему каждый день? You saw it yesterday. Это же было вчера. Why again today? А почему сегодня тоже? That freshness. Та свежесть. That dynamism. Динамизм. That magnetism. Магнетизм. That divine attraction. Божественное привлечение. Is specialty of the up divine creator. И это и есть специальность Божественного Создателя. That's what it is. We can understand these things. И вот так это и есть, что мы можем понять. Divine teachings. Ну это вот и есть божественное поучение. Of any holy book. Да в каждом. Каждого. And my teachings. Вам так теперь понятно? Надо God as a cosmic dancer. Бог как божественный. God as a creator. Как создатель. Of the creation which is ever changing. Которая постоянно меняется. Which is full of vitality. Которая полна витальности, жизни. Energy. Энергии полно. Is Натарадж. И это есть Натарадж. Just as dancer changes his postures and gestures. А вот если меняет жесты и позиции сам танцор. With all the energy. С полной энергией. The Натарадж. Тогда Натарадж. Runs this creation. Продолжает это творение. Manages with creation. И он может это творение справиться с этим творением. That is ever changing. Которое постоянно меняется. Ever fresh. И всегда свежо. Highly energetic. И с повышенной энергетикой. And very attractive. И очень привлекательно. Some people say, некоторые люди говорят, why is here in this world? Почему они в этом мире оказались? I said they are foolish people. Но я сказал, они просто глупцы. What is not here in the world? Те, кто не в этом мире, is not available anywhere. Они просто недоступны для других мест. In other words, everything is here. То есть все, что нужно, все здесь, другими словами. Your happy moments. Ваши счастливые моменты. Unhappy moments constitute the very hell. А вот самые несчастные моменты вашей жизни можно рассматривать как ад. There is no separate heaven, there is no separate hell. Нет такого, как отделенный ад. Отдельный. Юрий Гекерин and Дантон Мун. Armstrong has gone to the moon. They have not seen any heaven or hell. Те, кто улетают в космос, они там не видят никакого рая и ада. They are only fictitious. Это просто фикция. To be ordinary people. Простые люди. To be afraid of sin. Могли бояться греха. So they said hell. Именно поэтому они говорят, это ад. They want to encourage people doing good things. Они хотят вдохновить человека на хорошие поступки. So they created heaven. И именно поэтому они создали небеса. Both are here only. Но все эти оба здесь только, здесь. This moment is the heaven. Вот сейчас теперь человек это небеса. This moment is the rise. И этот момент есть рай. Why? Почему? They are happy. Там что мы счастливы. We are healthy. Мы здоровы. We are blissful. Мы в блаженстве. Thinking of Swami. Думая, размышляя о Свами. Well, what else is even there? А что же еще там на небесах есть? Everything is here. Все есть здесь. So, итак, Натарадж Натарадж will make you experience
позволил вам прожить of all kinds любого сорта вида of his creation, его творения. It is something like a mall. Это как mall? А я shopping mall. А, это как центр торговли. Where you have all things available. Где все вещи, которые доступны для покупки. For you to choose and select. Для того, чтобы вы выбрали. So in vast creation, he has given us so many. В этом огромном творении так много всего создано. For you to choose and select. Для того, чтобы что-то выбрал. The choice is in you. То есть выбор в вас самих. With you. С вами. The reason is, а причина в том, he has given you the mind to think, и был дан вам ум, чтобы думать, and intellect to decide, а интеллект для того, чтобы решить. So think and select. То есть подумайте и решите. In this mall, в этом universe. В этом во всем торговом центре, называемом Вселенной. Okay. Вам все понятно? Imagine feeling this man is giving a long answer. Вы можете почувствовать, что он такой простой вопрос, такой длинный ответ. What do I am a teacher? Ну что поделать, я преподаватель. Я хотел бы знать, что ты говорил о России и русских людях. I would like to know what Baba said about Russians and Russia. И почему западный мир так не любит Россию? Какие духовные причины? And what is the spiritual reasons why the West don't like Russia? West doesn't like Russia. What is the spiritual reason? Why? Well, I don't think people. Не думаю я. Dislike Russians. Что людям не нравится сама Россия. And to dislike anybody или вообще кто-либо is not a good quality. Это вообще, если вам кто-то не нравится, это не очень хорошее качество. It's not a human quality. Это не человеческое качество. Actually, на самом деле, с вами были remarkable Russians. С вами иногда указывал на Россию. In response to my question. Откликаясь на мой вопрос. Russia is a communist country. Россия это коммунистическая страна. And people say they don't believe in God. И люди говорят, что там не верят в Бога. So, Russians are atheists. Русские такие. Atheist. Theist means believer in God. Atheist, non-believers. То есть атеисты. Русские это атеисты. What do you say about it, Swami? I say. Это вот то, что Swami сказал. In Aryan there are many Russians. Но в аудитории, то есть присутствует много русских. They are all curious to know. Они все любопытны, чтобы узнать, what Swami reply would be. Какой же будет ответ от Свами самого? Swami said, а Свами сказал, no, Russians are thieves. Нет, россияне, они атеисты. Don't say they are atheists. No. Не говорите, что они атеисты. Это не так. They appreciate truth. Они истину превозносят. They follow right conduct. Они следуют правильному поведению. They experience peace. Они проживают покой. They enjoy love. Они наслаждаются любовью. And their mutual relationships are non-violent. И их взаимоотношения друг с другом, они не насильственного характера. These are the five basic values. Это вот основные пять ценностей. Truth. Истина. Karma. Закон. Righteous conduct. Да, правильное поведение. Peace, shanti. Покой. Love.
Любовь. And non-violence. И не насилие. In Russia we find all people following these values. А в России мы найдем всех людей, которые именно этим ценностям следуют. All of them follow human values. Все они следуют общечеловеческим ценностям. All of them appreciate human values. И все они боготворят эти ценности. God is no one else other than human values. Бог не является кем-то иным, чем эти общечеловеческие ценности. When man follows human values, когда люди следуют общечеловеческим ценностям, he rises to the level of the divine. Эти люди возносятся до уровня божественного. So Russians have именно поэтому русские a priority. Именно русские и являются первыми в очереди. In the sight of Baba. Так как видит Баба. In other side, whether they like or not, what do you care? А как вы можете что-то сказать, если Баба так видит? It is their problem. А если Свами likes you? Свами нравится. Свами loves you. Свами вас любит. He is for you. Он для вас. He is in you. Он в вас. He is above you. Он и выше вас. He is below you. И ниже вас. He is around you. И вокруг вас. He is yourself. Вы, и он есть вы сами. You are the very Baba. И вы сами являетесь Бабой. That is the level. И это вот этот уровень, that he gives to the yogis. И вот такой уровень предлагает своим преданным. Am I clear? Вам теперь ясно? Yes, you have a sir. Would you like to ask your question? What's your question? Sir, I have a question on dreams. On dreams? Я вопрос послу. Many people interpret dreams in many different ways. Многие люди интерпретируют свои сны по-разному. How do we know that, you know, that is something that is coming from Swami or it is our imaginative mind? How can we differentiate? Как различить? I try to be very clear. Стараюсь быть ясным. As possible. Насколько это возможно. On both sides. По обе стороны этого вопроса. A man comes and tells me. Подходит человек и говорит мне. That he dreamt heaven. Он увидел во сне небеса. Another man comes and tells me. А другой человек подходит и говорит. That he dreamt Hollywood. А он увидел Голливуд. Another man tells me that he had a dream in which he shared the same dining table with Swami. А в другом сне он рассказывает, как они сидели со Свами и кушали за одним столом. Another man says, а другой человек, that Swami took him for a ride in his car. А что Свами взял его в свою поездку в собственную машину. These are all facts, I'm telling you. Это все факты. I'm not giving the names of those people. Я не скажу вам имена этих людей. For modesty and respect for them. Просто из-за уважения к ним. How do you look at those? А как вам на это смотреть? На какие, как воспринимать эти сны? Some say a devil appeared in my dream. А некоторые перло? Devil. А некоторые говорят, что сатана появился в моем сне. I dreamt Swami being very angry with me. А я вдруг увидел сон, что с вами был зол на меня. He scolded me. Он ругал меня. How do you look at it? Как вы на это смотрите? What are dreams actually? А что такое сны? The first point is, а первый пункт это, dream is the creation of the mind. Сон это создание самого ума. Mind is full of thoughts. Потому что ум полон мыслей. Thoughts are the past. Мысли о прошлом. Are the present. Или настоящем. And future. Или о будущем. The projection of thoughts. А сама проекция мыслей. Is a dream. Это и есть сон. I will not be in Russia. Я не буду в России.
Supposing I get a dream that I'm in Russia. Ну, допустим, мне приснилось, что я в России. What is the dream? Что это означает? My desire to go to Russia is projected. Просто он проецирует эту поездку в Россию. So, the projection of the thought is a dream. То есть проекция мысли – это сон. And second point. Вторая. Unfulfilled desires. Неисполненные желания. Appear in the form of dreams. Появляются в форме сна. Supposing I want to fight with you. Ну, допустим, я хочу с вами побороться. I cannot fight with you here. А я же не могу с вами тут прямо при всех бороться. So I fight with you in my dream and finish you. А вот я вот мне приснится сон, я вас там поборю и на этом все. Я удовлетворен. I'm a middle class man here. Долгий человек? Middle class. Среднего класса. But I want to be very rich man like Rockefeller. А я хочу быть богатым, как Рокфеллер сам. What do? И что же мне делать? I can be more than Rockefeller in my dream. А в моем-то я могу иметь даже больше, чем сам Рокфеллер в физическом плане. Like this? Вот таким образом? Unfulfilled desires. Неисполненные желания? Both good and bad. Так же, оба, как и хорошие, так и плохие желания. Are projected in the form of dreams. Проецируются в форме сна. Another point. Еще одно. The dreams sometimes сны тогда say that you are mentally weak. Ну, допустим, увидеть себя ментально неспособным во сне. Слабо. I know one or two processes here. Я знаю пару процессов здесь. Throughout the day they go on dreaming. Throughout the day they go on dreaming. То есть они постоянно о чем-то там. And tell everybody. И рассказывают о том сне. What shall I say about them? А что я могу сказать на сне? So my friends. So, так, мои друзья. Dreams are the thoughts projected. Fulfilled, unfulfilled. То есть сны – это проекции наших исполненных и неисполненных желаний. But, Baba appearing in a dream is different. А вот когда Баба появляется во снах, это все по-другому. We cannot call it a dream. Мы не можем это назвать сном. It is a vision. Это видение. Vision. Dream is different from a vision. То есть сон отличается от видения. Vision is beyond the mind. Потому что видение это превосходит ум. Dream is within the mind. А сам сон это в самом уме. Thought based is the dream. То есть сон, основа которой является мысль. God's will. Божественная воля prompts vision. И он создает видение. Vision is spiritual and divine. Видения являются божественными и духовными. When you are not thinking of Swami, а вы вот не думаете о Свами, no talk about him, вы не говорите о нем, you're not pretending devotee either. И вы даже не преданы его. But you find Swami appearing in your dream. А вы вдруг обнаруживаете, что с вами пришел к вам сон. Is that fulfilled desire, unfulfilled desire, это thoughtful desire? Исполненное желание, неисполненное желание или полное мысли желание? Nothing. Нет ничего из этого. He willed and appeared. Он вот желал и поэтому появился. Now that you thought and dreamt. Это не так, что думали, а потом он появился во сне. He will and appear. Он просто желал и появился во сне. Then, dream is confusing. То есть сон, он всегда приводит в замешательство. In a dream you may feel like going to a movie. Ну, допустим, вы можете во сне почувствовать, что вы идете в кино. Or watch some ballet dance. Или смотрите какой-нибудь танец живота.
it may be your dream. Then, when you get up, you can question, shall I do or not? Is it correct or not? So, then the choice, benefit of doubt, то есть, которое происходит из сомнений. Sometimes confusing. Иногда. Because some people start describing dream. Потому что некоторые люди описывают эти сны. Get lost in the middle. И где-то пропадает это значение. То есть забывается сон. They don't remember it all through. Они не помнят весь сон, как по правилам. They would say, I got up all of a sudden, dream is coming. И вот просто я вот проснулся резко и уже не помню, что там было. Vision is not like that. А видение это не так, совсем не так. There's no question of doubt. Там нет сомнений и вопросов по этому. No question of choice. Нет вопросов по выбору. No question of mind or thought. Нет там мыслей или вопросов. It is divine direction. Это божественное направление. Swami appearing. Swami появляется. Which you feel a dream. Вы можете чувствовать как сон. Is not a dream. Но это не сон. But a vision. Но видение, видение. You come to Puttaparthi. Вы приехали в Puttaparthi. Do you doubt that? Вы что, сомневаетесь? You get up from bed. Вы просыпаетесь. Family said, go to Puttaparthi. Is it true or not? Вы же просыпаетесь дома и думаете, с вами сказал их Потапарский, правда или нет? Shall I go or not? Мне нужно ехать или нет? Is it my desire? Это мое желание. Is it my thought? Это просто моя же мысль, что ли? Those questions have no place. Там нет места для таких вопросов. A vision is direct. Видение, оно очень прямолинейно. Non-confusing. Без всяких замешательств. Maybe a command. Может быть команда. A directive. Или просто инструкция. A suggestion. Или совет. An advice. Или какое-то направление дано. Which are to be accepted. Totally. Которое должно быть тотально принято. And it concerns you. И это именно вас касается. He does not tell about me to you. Это он же не говорит мне о вас. In a dream he may tell, but not in a vision. Вас нет, так может быть, но в видении такого нет. Vision concerns you. Видение касается именно вас. Directed. Очень напрямую. To be followed. Чтобы вы этому следовали. So, that is так, vision. Это this is vision. И это есть сон. In fact, spiritually speaking, итак, духовно говоря, this is the daydream, вот это that is the night dream. Есть сон дневной и есть сон ночной. Life is a dream. А вся жизнь – сон. Realize it. Просто осознайте это. I was a child at the time of birth. Я же когда родился, был маленьким. A boy later. А потом я стал мальчиком. And subsequently. А потом уже последовательно я стал мужчиной. No, quite old. А теперь я уже так пожилой, престарелый. As I look back. А когда я повернусь назад. My school days and college days. Ну, на те годы, когда я был в школе и в колледже. It sounds like a dream. И я это вижу как сон. I look back, all the past is a dream. То есть я смотрю на прошлое, как на сон. In a similar way, таким же образом, похожим, we should know that life is a dream. То есть вы должны воспринимать, что в жизни это и есть сон. Night dream and the day dream. То есть сон в течение дня и сон в течение ночи. Then who are you? Это кто вы? You are the dreamer. Вы же тот, кто спит. You are not the dream. Вы же не сон. You are the dreamer, the one who dreams. Тот, кому... Вы есть тот, кому снится. So, that's what life is. Вот это и будет.
I thank you once again. Yes, sir. For being so kind. Могли так добро. For sparing your time. Чтобы потратили свое время. By thanking Swami. А мы все благодарим Свами. For His will that brought you here. За Его волю, что которая привела нас всех сюда. That will make you come again. И эта воля также позволит вам прийти снова. Thank you. Спасибо.